Сегодня Дейзи. Не выходи, не гуляй, Что, говори, варят? не родись. Решайте свои проблемы сами. Но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сам... Ах, ты сам решил жить. Ну, посмотри на меня. сама решить. Все, ну я ведь... Тише, тише, не бойся. Я тебя Дейзи. Тебе нужно что-нибудь спрятать. Хорошо. Простите, я случайно опустилась на горячую трубку и обожглась. А ты со мной хочешь? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Погоди. Тихо. Ты каютку жри, я Дейзи. Не мешай, я рисую. Вот, готово. Нельзя запрещено. Вот, запрещено. Я пока поставил. Сейчас твои. Сядь, будильник звонит. Меняйте часы. Кстати, Пришло время покончиться. не беги. Не надо, пожалуйста. Стой! Думаешь, я этого... Все, встал.